Всем привет с града Измаила. Раиса Горяченко. Сегодня я хочу вам рассказать о персиках и ответить на вопросы, которые где-то десятки сообщений мне в личку пришли, что происходит с персиками, вот с этими красавцами. Особенно была проблема, если сейчас средний сорт более-менее, то ранее буквально были мелкие персики, и в середине вот такая проблема была. Вот смотрите, сейчас очень редко это можно увидеть. Персики были с расколотой косточкой. И внутри этой косточки вот какие-то странные вот такие липкие, липкое вещество. Сама вот эта гогушка, ядро не созревшее, вот оно такое некрасивое. Сейчас даже если раскрываешь сам персик, съедаешь, что косточка имеет разные пятнышки такие, не очень приятные, нездоровые. Вот. Что же происходит и что происходило, и почему вот такие происходят различные события с нашим персиком? Что это такое? Ну, давайте вернемся к весне, к маю, к июню месяцу. Май-июнь месяц у нас были прохладные. Ночью было очень холодно. У нас были недели от 3 до 5 температура была. Это уже после цветения персика. Далее была очень высокая влажность. И вот эти такие события, высокая влажность и холод ночной, и сравнительно дневной, и частые дожди, естественно, привели к тому, что развивалась несколько раз, находила волна курчавость листьев. Не успевали обрабатывать, снова дождь смывал. Ну а затем вот это результат вот этих событий, что произошли. Я это называю слово событием, потому что такого раньше не было. Это у нас проблема вызвана грибами манилиоза. Манилиоз – это серая плодовая гниль. Вот это развивается тоже, как и курчавость листьев, но в поздние сроки развивается именно в период прохладных погод, прохладной температуры сравнительно и высокой влажности. Дожди и прохлада. Плюс ко всему, вот почему так вот лопнули вот эти косточки в ранних сортах. Это произошло из-за того, что резкий перепад температур. Вот так у нас где-то выше месяца шли дожди и было холодно, а затем резко была температура в тени до плюс 40. Естественно, персик не смог развиваться нормально, как в обычных условиях. Начался рост, ну и вот косточки начали лопать. Персик набирал вес, но они были меленькие, это сейчас средний сорт у нас. Они были мелкие, жесткие, и не очень сладкие, и не очень вкусные. Ну, конечно, прошел период, когда уже началось тепло, вторая половина июня, июль, уже вот эти проблемы потихонечку стали уходить, установилась уже теплая погода, но серая плодовая гниль, манилиоз продолжал работать, потому что не успевали мы обработать, да и по плодам никто же не работает, уже нельзя работать и по листьям, и по плодам с помощью растворов хлорокиси меди, бордоской жидкости. Поэтому и химия, конечно, уже когда плоды созревают, нельзя использовать. Вот поэтому такие вот вещи стали происходить на персиках. Что теперь делать? На чем теперь нужно остановиться? Осенью, во-первых, сейчас нужно обязательно обрезать, где видите сухие веточки. Сухие веточки, обрезка проводится ниже 2-3 здоровые почки. Допустим, у вас вот веточка высохла, нужно опуститься и обрезать 2-3 почечки, вот ниже сухого. Это летняя обрезка, санитарная обрезка дерева. Это первое. Осенью обязательно нужно обработать, но все зависит от качества бордоской жидкости. Одни обрабатывают 3% раствором бордоской жидкости, другие 1% раствором бордоской жидкости. Это осенью. И весной, как только почечки начинают набухать, обязательно еще нужно провести обработку бордоской жидкости 1%.
И затем, когда уже почки будут вот-вот распускаться, еще раз одну обработку провести раствором, однопроцентным раствором хлорокись меди, для того, чтобы защитить наши персики, гости из Китая, защитить их от спор грибковых заболеваний. Споры грибковых заболеваний, которые нам приносят неприятные такие вещи, как называются курчавостью листья, манилиозом. Вот это все вместе нужно обрабатывать, нужно работать, и против всех этих споров грибковых заболеваний нужно, конечно, проводить комплексную работу. Санитарная обрезка пораженных веточек ниже 2-3 почечки, и, естественно, нужно обрабатывать для того, чтобы на следующий год вот эти такие плоды были еще красивее, еще вкуснее, и чтобы наши деревья были здоровыми и прекрасными. А я прощаюсь с вами пока. Будьте мне здоровы. Посылаю вам аромат этих чудесных персиков. Пока-пока.